ВАЗ-21 011 или 11, ВАЗ-21 011, кажется. Да. 75-й год примерно. Где-то так примерно. Стройки, да? Панелька. А это уже тут другая. Купили уже, да? Да, я ж так и брали. А коробка сколько? 4? 4. Так, двигатель 1300 объем. А ну, заводите, запускайте, послушаем. Так, электронное зажигание. А то... На нейтральной? На нейтральной. Давай. Ну все, вот и. Сверху, да, звук идет с газораспределительного механизма. Так, электронное зажигание уже стоит, да? Да. Что это за шнурочек? Это привязано, непонятно, что они там. Так, выскакивает клемма. Да, кстати, электронное зажигание вот и ставил Николай. А, датчик холла. Ой, этот разъем даже. Да. Не выскакивал. Уже и не помнишь, да? Когда ставил? Батя ставил зажигание электронное, да? Да. Сережа, Так, сапун у нас Да. у нас есть Выведен. ремонтная шпилька на на, карбюратор. на улицу. Картерные газы. Тосол залит. Да. А с этой, с головкой ничего не делали мы? Не с мотором? Не? Нет, Ну, вот так делал отец. нет, Блин, а не что это? делали. Это интересно, что за штука торчит? А? Не пойму, что это торчит Где? в расширительном бачке. Какая-то железная ржавая трубка. А может, что-то и валялось. Отсюда ж ничего нет. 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 Не, она торчит с этой, знаешь, как от шланги. Подпитки. Да. Это может какой-то кулибин, какие-то там свои. Ну, кто там ее огородил? Каждый же нашел гораздо. Да, это железяка, и она торчит в этот. Да, в шланг расширительного. Ну, видно. Так, маловато жидкости и бачок. Он ее не доливает там через верх, по-моему, что-то. Специально не заливает. То, что бачок пустой расширительный. А бачок, ну, значит, нальет, потому что вот тут где-то у него пробегает. Сверху течет. Да, она выбегает. А где там? Так, ну, снимаем крышку. Так, распредвальчик сняли. Выведенный радио до предела. Ищем причину. Ух ты, красавчик. Вот он. Интересно, этот забитый, это какой по счету? 4-й. Посмотрим. Отверстие Отверстие забитое. под смазку. Да. Ну и что ты узнал, Николай? Вроде вот. Ой, страшное дело. За это? А, вот еще Что один. тебе сказали? 4, 5, 6 еще. Что тебе сказали? Так. Ценник назвали на распредвал. Какой сказали? 2000, да? Да. 2000 рублей. А ракера? 700. Ракера 700 рублей. Здесь в обратную сторону выгрызено. Так вырабатывается. Да. И вот он. Два особо сильных. Особо сильно.
Эти поменьше. 4. 4 и 6. Нет. Не забитый. Не забитый. Так, 1 и 6. Не, Чистые, да? не забитый. Просто металл некачественный. Скорее всего, что там. Так, а сам этот покажи, сам Кулачок? кулачок еще. Давай сначала 4, по ходу смотри. Хорошо. Подожди, я приближу. Ну, Так, выработано. этот. Шестой и 4 давай. 4 больше выработан, по-моему. Больше? Так, сейчас я принесу эти ракера. Зажаты не были? Тыльная сторона. Не, ракер. А то некоторые смеются, когда я тру шатуны на плите притирочной, чтобы их параллельность узнать. Может, кто будет смеяться, что тру ракер. Ракер тру для того, объясняю, чтобы была чистота поверхности. Убираю всякий налет, и чтобы не было большого сопротивления между кулачком распредвала и ракером. Чем чище поверхность, тем меньше трения, тем меньше износ. Наждачка мелкая, типа Нулевка, да. нулевочка. Сначала вдоль грубоватой, а сейчас вот чистовую. Чистовую. Вот. Это тоже вазовская, да? Да. Характерная черта вазовских. Вот эта полоса. Вот в технологическом процессе получается вот полоса. Так, ну и сам распределительный вал в сборе. Это ценник еще старый. На оптовом рынке. Ростовский. Фортуна, кажется. Так, ну и вот маркировка. Галочка стоит. Маркировка нового распределительного вала. Еще есть на 13 и на 14. Коробка вроде бы вазовская, оригинальная, неподдельная. Голограмма. Ну и сам Шестигранничек вазовский. Сам Что такое? распределительный вал с постелью в сборе. И вот когда его прокручиваешь, распредвал шестерней, он бывает гнутый. Вот, прокручиваем соосность, проверяем. Вот, никаких заеданий, никаких биений нету. Вот, смотрим на износ регулировочных болтов. Вот. Ну вот, они уже, конечно, подношенные. Вот, острые. Вот. Ну, не за неимением других пойдут и эти, конечно. Сейчас выпускают болты очень плохого качества. Очень. Этой машине уже лет 35. Болты, как правило, тут не менялись. Но еще вазовские, качественные. Вот. Вот эти пружины пружимные. Вот. Чтобы лучше держался ракер на регулируемом болту, мы их поджимаем. Вот так вот. Несколько раз. И они садятся все равно. Раз. И сел. Теперь одеваем. И он уже на болту не будет прыгать. Раз. И на месте. И вот, он не поднимается.
потому что пружинка его придавливает. Стучать не будет. Расскажи про качество распредвалов в советские времена. Сколько выхаживали и сейчас. Ну, похвалиться качеством советских распредвалов не приходится. Вот. Одно время было и выпуск закаливали с жидким азотом, там чем-то, ну, какой-то технологии, я не знаю. Очень в дефиците был распределительный вал в советское время, потому что они очень часто выходили со строя. Только на слуху и был распредвал полетел, распредвал полетел. Ну, сейчас наладили качество. Вот. И наваривали кулачки, что только не делали. Вот. Ну, сейчас вот Бог миловал. Технологии. Технологию наладили, и распредвалы вазовские ходят неплохо. Вот берем у нас предварительно звездочка. Вот, выставляем метку. Вот на распредвале выступ и на звездочке метка. И ставим. Ну, мы не снимаем, можем и снять ту старую. Вот. Сверяю метка на шкиве и метка на крышке. Здесь белым обозначено. Внизу метки на коленвале совпали. И на распредвале. То есть звездочка и отлив. Все, распредвал стоит правильно. Вот еще бывает звук неприятный не только от выработки на кулачке и на рычаге газораспределения с этой стороны. Бывает еще выработка. Вот здесь тоже проверяют. Тоже будет тарахтеть очень сильно. Так, ну и вот здесь вот эти отверстия, которые на регулировочный болт ставят, они тоже бывают. Ставишь его на болт, а он шатается, тоже будет стук. Регулируем, значит, зазором 0,15. Единственная разница, вот тайга 1,7, там впускные 1,015, а выпускные 0,17. Здесь одинаково, что пуск, что выпуск. Да, а здесь что впуск, что выпуск одинаковые. Где что, тут кнопка или что? Не, ничего. Нема ничего. А что? Так, ну, тишина. Отделались, так сказать, легким испугом. Звук этот находился вверху, то есть газораспределительный механизм, стук поршней, клавишей, пальцев совершенно другой. Так, ну, было интересно, если ставьте пальцы, подписывайтесь на канал и всем пока.